Всех приветствую, дорогие мои, на своем канале. Полуночница Виктория вышла на связь, чтобы снять для вас несколько новых роликов. Постараюсь сегодня не зевать. Кстати говоря, по поводу прошлого расклада, позапрошлого расклада, я вам очень признательна. До сих пор продолжайте писать комментарии. Есть, конечно, люди, которые пишут мне о том, что я актрисулька, что плохо играю. И так далее. Так вот, дорогие мои, если вы все еще смотрите мои расклады, я хочу вам сделать такой совет небольшой дать. Вы, когда пишете гневные комментарии под роликами эзотериков, вы будьте осторожнее. Это не угроза нисколько, просто вы должны понимать, что вы... У меня сегодня такая завлекалочка. Вы должны понимать, что вы обращаетесь ко Вселенной с запросом по конкретной теме. Вам Вселенная дает подсказки в тех роликах, которые вам попадаются. И если в ответ вы Вселенную благодарите гневным комментарием, то не удивляйтесь, если потом в вашей жизни будут какие-то не самые приятные события происходить. Еще раз повторю, я не запугиваю, просто так работает энергообмен. Если вы идете за помощью и в ответ гадите, то безнаказанным это не остается. Вот имейте это в виду, когда вы пишете свои комментарии. Вот. Сегодня я только не удержалась, ответила одной девушке. Вот. Просто имейте в виду. Все, я больше ничего не буду говорить. Сегодня такой необычный расклад у меня. Точнее, я делала такой, но это было уже давно. Стучит, гремит, на пороге стоит. 3 события, которые скоро произойдут в вашей жизни, вот-вот произойдут в вашей жизни, и которые вот уже прям на пороге. Сейчас мы такую тему с вами посмотрим. Я думаю, это будет интересно как мужчинам, так и женщинам, потому что я знаю, что мужчины на моем канале тоже есть. Они даже пишут мне: Вика, почему только для девочек расклады? Вот, дорогие мои мужчины, этот расклад тоже для вас. Прежде чем я его сделаю, маленькое объявление одно. Я, наверное, вам об этом не говорила, но, может быть, вам будет полезно. У меня есть Инстаграм, это вы знаете. Под каждым видео в описании вы найдете ссылку на Инстаграм, вы тоже знаете. А вот то, что в моем Инстаграм в актуальном, во вкладке «Ученицы» есть контакты моих учениц, об этом я вам не говорила. Если по какой-то причине вы не можете заказать расклад у меня, либо вам дорого, либо дата у меня, сейчас же у меня намного вперед идет, да, там по записям, вот, вы можете заказать расклад у одной из моих учениц. У всех у них, вот если вы перейдете в раздел «Ученицы», у всех у них стоимость фиксирована 350 рублей. Ученицы, их уже, понимаете, их уже сложно назвать ученицами. Это уже практикующие тарологи, просто они пока набивают руку, они ищут своих клиентов. И по сути это я просто сделала вот для того, чтобы они нашли своих клиентов. Возможно, вы перейдете и найдете там своего таролога, еще одного. Пусть у вас их будет 2. Я и кто-то, может не 2, может у вас еще несколько есть, я не знаю. Вот, но я была бы рада, если бы у меня получилось вас с кем-то сконнектить. Здорово. Так, для начала диагностика, конечно же, мы смотрим сейчас с вами, кому подойдет этот расклад, в каких вы энергиях находитесь. Если ваши энергии, то смотрите весь расклад целиком. Поехали. Хочу поменять колоду. Возьмем Таро Безумной Луны. В каких энергиях вы сейчас? В каких энергиях вы сейчас? Колесница, классно. Ага, все. Класс. Все, я больше даже не буду ничего вытаскивать. Пусть сегодня будет позитивненько. На дне колоды колесница. Это мне говорит о том, что вы сейчас находитесь, скажем так, на пике своей активности.
Очень много приходится решать каких-то вопросов, куда-то ездить, с кем-то что-то обсуждать, кому-то звонить, какие-то дела решать и так далее. То есть кто-то из вас, возможно, может собирать в какую-то поездку, либо что-то решается с машиной у вас сейчас, а может быть вообще все вместе взято из того, что я перечислила. Но колесница — это некий прорыв. То есть вы сейчас ощущаете, что у вас что-то меняется в жизни в лучшую сторону. Почему в лучшую сторону? Потому что я и вытащила страшный суд, а страшный суд — это сами высшие силы. То есть вы верите в знаки, вы верите во Вселенную. В принципе, во все то, о чем я всегда рассказываю на канале касаемо высших сил, в это все вы верите. Это приятно. Вы чувствуете, что, ну, по энергиям, да, вы чувствуете, что вы стоите на пороге каких-то глобальных перемен в своей жизни. И по семерке кубков есть ощущение того, что вы можете это как-то скорректировать. То есть что-то намечтать себе, что-то напланировать, что-то себе в голове представить и визуализировать, да, для того, чтобы это в вашей жизни случилось. Многие из вас действительно что-то планируют, какой-то новый проект, либо новый этап в своей жизни. Может быть, вы после Нового года написали себе карту желаний. Или, ну, в общем, здесь человек, неважно, мужчина или женщина, который очень много запланировал. Где-то это пока еще из области фантастики, из области мечтаний, но никто нам не запрещает мечтать. Окей, пусть это будут мечты, но это будут все-таки приятные эмоции, да, а не отрицательные. Вот такая здесь у меня энергия. Я, пожалуй, на этом остановлюсь. Нет, хочу еще один вытащить. Ну, рыцарь Пентаклей здесь про, я бы сказала, что если колесница и рыцарь Пентаклей, то это как бы немножечко противоположные значения, поэтому в данном контексте я бы сказала, что вообще раньше вы как-то немного медленнее все решали, медленнее соображали, сложнее шли на какие-то важные решения в своей жизни и так далее. Да, то есть мне немножко как бы дополнили эту историю и рассказали, что раньше это как бы было по-другому. То есть вы, если сейчас начнете анализировать, как вы раньше поступали, как сейчас, вы понимаете, что сейчас, ну, как-то более уверенно, что ли, вы себя чувствуете, да, более уверенно идете к своим целям. Круто. Все, на этом диагностику закончим. И у нас будет три вопроса основных, главных. И я вытащу по одному аркану, и потом будем раскрывать. Итак, что стучит уже, то есть где-то на подходе, что гремит, то, что уже поближе, и что на пороге стоит. Давайте смотреть. Что стучит? Что стучит? Угадайте. Пишите в комментариях. Что стучит? Боже. Сейчас, подождите, я вам все расскажу. Класс. Класс. Вот хорошие новости я люблю. Так, дорогие мои, стучит в вашу жизнь туз пентаклей. Ну, давайте начнем с того, что туз пентаклей – это хороший достаток. Да? Есть карта, которая указывает на стабильный достаток, это девятка пентаклей, десятка пентаклей, а туз пентаклей – это когда вот приваливает внезапно, неожиданно. Описали момент, когда приходит, понимаете, вот либо какая-то сумма крупная приходит на счет, либо приходит осознание: нифига себе, я так могу зарабатывать, да, то есть это сумма, которая вас немножко даже ошарашит, потому что туз пентаклей – это импульс, это какой-то разовый приход, но достаточно крупный, хороший, интересный. Это не говорит о том, что нет стабильности какой-то, но
Это говорит о том, что в моменте вы просто прочувствуете именно вот этот вот первый приход. Может быть, это какая-то зарплата большая, либо премия, либо какой-то хороший заказ, либо, ну вот что-то, понимаете, у кого-то может быть наследство, покупка какая-то важная, большая. Но если, особенно если покупка, то действительно это то, чего ты заслужил или заслужила. А, это то, что ты будешь праздновать. То есть это я доложила уже просто для того, чтобы убедиться, посмотреть. Справедливость. Это ты это заслужил или ты это заслужила. И тройка кубков, что ты это будешь праздновать. И это то, что тебе точно обрадует, то, что тебе принесет массу удовольствия и так далее. То есть очень хорошая энергия. Но это событие, оно стучит. То есть это не завтра, послезавтра произойдет. Скорее всего, на это событие нужно, ну, месяца 2-3, наверное, где-то. Вот, но это очень клево. Давайте попробуем уточнить все-таки, что это больше. Прибыль разовая, либо что-то вот, ну, как-то, какое-то уточнение сделать. Угу. И что? Значит, смотрите, если, например, был какой-то вариант заработать, либо был какой-то вариант что-то купить, но, в общем, то, от чего вы отказывались в плане финансов и финансовой вот этой вот составляющей, да, вот вы как будто бы пересмотрите взгляд на это, и тем самым измените сами энергию. Ну, то бишь, например, вы не хотели увольняться с работы, допустим, не хотели увольняться с работы и отказывались от этого варианта. Вот, скорее всего, вы решитесь на это, и это принесет вам стабильность. Причем сейчас вот именно стабильность и вышла. То есть четверка жезлов — это карта стабильности. То есть это не разовый, один раз получили все. Это то, что принесет удовольствие и будет приносить удовольствие дальше. Что это еще может быть? Ну, если, например, касается судебного процесса, может быть, вы хотели, знали, что есть возможность поучаствовать в судебном процессе, да, но как-то не брали во внимание. Так вот, скорее всего, все-таки вы решитесь и одержите в этом победу. Но в любом случае, то, во что вы не верили, оно реализовывается самым вообще наилучшим образом. Здорово. Прям персик, как я люблю говорить. Гремит. Что гремит, что уже чуть-чуть поближе. Так, еще один туз. Только там был туз пентаклей, а здесь туз мечей. Ну, давайте раскрывать, что здесь. Прояснение какой-то ситуации. Острый разговор, прояснение какой-то ситуации. Сейчас раскроем, посмотрим. Угу. Так, еще раз повторю для тех, кто задумывается о смене работы. Ну, вот что-то здесь такое, да, либо о смене какой-то деятельности на другую, то здесь, скорее всего, вы примете все-таки решение и перейдете. То есть, если вот так отматывать назад, то это событие раньше. То есть получается, что сначала мы принимаем решение, потому что заколебались от нехватки денег, от того, что вдруг не заработаю и так далее. Хватаетесь за новый шанс и переходите к тузу пентаклей, да, то есть к зарабатыванию денег. Вот. А если, например, это не касаемо работы, то в любом случае здесь идет момент того, что все, я устала уже, либо устал уже от того, что все время напрягаюсь по поводу денег, и возможно, что вы примете решение как-то подзаработать, какой-то новый проект взять, либо монетизировать хобби. Но у меня здесь все идет с точки зрения финансов больше, нежели чем там личной жизни или что-то еще.
Если все-таки пытаться привязать, а можно высшие силы к личной жизни привязать? Можно или нет? Не пойму. Ну да, можно. Здесь они говорят то, что по любой теме, где ограничения. Например, если мы берем личную жизнь во внимание, да, то в личной жизни, например, если у вас в личной жизни, да, некий кризис, да, то есть, ну, ничего не происходит, ничего не меняется, то есть здесь ваше волевое решение, что все, хватит. Например, девушка, да, которая никак не может наладить свою личную жизнь, в какой-то момент решает, все, хватит, регистрируюсь на сайте знакомств и начну ходить на свидание. Почему бы и нет? Я так делаю. Хороший вариант. То есть здесь идет момент именно того, что надоел кризис, надоело сидеть и бояться, надоело быть в стагнации, принимаю решение, беру и делаю. Да? То есть вот здесь вот такая вот энергия идет. Так, значит, если мужчина, то, скорее всего, мужчина растет в императора, да, то есть из короля Пентаклей, из и так неплохо зарабатывающего, стабильно зарабатывающего, мы растем в императоры, то есть я сам себе хозяин, я сам решаю, что мне в жизни важно. Угу. Вот. Ну, а девчонкам я озвучивала, то, скорее всего, это, ну, если личная жизнь, то вот так вот. Ну и что стоит на пороге? Да-да-да-да. Паш кубков, приятная новость. Тут либо приглашение на день рождения, на свадьбу, не знаю, какое-то приглашение. Вообще приятная новость какая-то. Ну, давайте посмотрим, что за приятная новость. Что за приятная новость? Так, если вы мужчина, то приятная новость заключается в том, что у вас наступит перемирие с женщиной, которая сейчас как-то холодно к вам себя проявляет. Вот, вы ее считаете яркой, вы ее считаете интересной, вы считаете ее талантливой, эту женщину, да, и здесь приятная новость заключается в том, что с этой женщиной возможно перемирие, если вы поругались. Вот, либо, например, если вы с ней не поругались, то в любом случае здесь возможна гармонизация отношений, да, то есть вот, ну, может быть, сейчас в моменте, да, вы как-то вот чувствуете, что не очень хорошо. Если вы женщина, то в любом случае приятная новость заключается для вас в том, что... А давайте посмотрим для женщин, потому что что-то мне как-то больше для мужчин идет. Так. Тут и для мужчин, и для женщин тоже информация про личную жизнь, что тот мужчина, с которым закончены были отношения, девочки, я, помните, сказала гармонизация, да, слово? Для тех, кто девочки, знаете, в чем для вас вот эта гармонизация, приятная новость? А вы узнаете, что мужчина, с которым вы расстались, что он одинок. Ну, может быть, знаете как, может быть, мужчина был занят, и вы расстались из-за того, что он выбор не сделал в вашу пользу, да, то есть вы получаете новость о том, что он теперь одинок. Мгм. Ну, по смерти, да, что все, вот это теперь это прям вот окончательно и бесповоротно. Мгм. Дальше идет информация про этого мужчину, что вас даже немного порадует, что у него вот как-то теперь непонятки с личной жизнью. Ну, это какое-то злорадство, честно говоря, но вы просто очень долгое время жили в непонятках, что да как дальше, а сейчас вот оно как-то начнет происходить в хорошую сторону. Вот, интересненько. Давайте вам напутствие вытащим.
Напутствие сначала по событию, которое на пороге стоит, да, которое вот-вот должно произойти. Напутствие по этому событию вам. По тому, которое самое последнее у нас было, да, напутствие вам. Не слушай никого, кто бы что ни говорил. Верь в свои силы. Все, что с тобой происходит, это судьба. А все, что ты узнаешь, это твоя судьба. Да? То есть, если, например, вы мужчина, и вы находитесь в конфликте с женщиной, помните, я вам говорила, там перемирие, да? Здесь такой момент, что тебе по судьбе взять эту ситуацию под свой контроль. То есть, если ты хочешь перемирие с этой женщиной, то тебе нужно взять инициативу в свои руки. Если вы женщина и смотрите на мужчину, то здесь такой момент, что не сплетничай, не судачь за его спиной. Да, с ним судьба вот сыграла такую злую шутку, но это не для того, чтобы тебя порадовать, а для того, чтобы его чему-то научить. Вот так вот. Давайте теперь смотреть по событию, которое стучит, гремит, да, который гремит, который посерединке у нас было. Гремит. В моменте тебе сложно будет расставаться вот с тем, ну тут мы же про принятие решения, да, здесь вот такой момент, что в моменте тебе может быть страшно это потерять, ты будешь прям переживать. Восьмерка пентаклей опять нам намекает на тему работы, да, но здесь такой момент, что позволь себе не слишком торопиться, то есть позволь себе отдохнуть, позволь себе переспать с этой мыслью, да, прими, что тебе нужно время на принятие этого решения, но это решение тебе нужно будет принять, вот. Тут прям переживания сильные будут связаны с принятием решения, да, сложно будет принимать решение. И, возможно, высшие силы говорят, возможно, и не надо торопиться. Прими его спокойно, да, в спокойном расположении духа. Прими, что тебе страшно. Да, мне страшно. Да, я боюсь разочарования. Но решение принять надо. Вот. Ну и теперь по событию, которое стучит, которое самое дальнее от нас по перспективе. Тебе это дается для того, чтобы начать новый путь. Для того, чтобы ты начала, либо начал жизнь с чистого листа. Если вы девушка и вы не замужем, то имейте в виду, что вам говорят, не забывай еще о том, что тебе надо в личную жизнь выстраивать, да, то есть если, например, это новая работа, то не до посинения, работа не до посинения, да, то есть еще надо личную жизнь будет выстраивать. Если вы девушка, которая уже замужем, то в любом случае не забывай о том, что у тебя еще рядом есть твой любимый человек, которому тоже нужно дать внимание. И вот это новое начало, да, оно может тебя настолько затянуть, что какая-то из сфер, здесь конкретно личная жизнь, она может начать провисать. Если вы мужчина, то здесь говорят, что тебе это дано, вот этот вот туз пентаклей, да, то есть хороший доход, для того, чтобы ты наконец-таки наладил и личную жизнь в том числе. То есть это дано тебе не потому, что ты какой-то мега крутой чувак, потому что сколько всего, сколько разных историй я знаю, когда мужчина бьется, и тут, и там, и не получается зарабатывать. Все-таки эти моменты, они все регулируются Вселенной и даются нам для чего-то, в том числе и заработок. И вот здесь, если вы мужчина, то вам говорят, что вам дают заработок, но и этот новый путь тебе дан для того, чтобы ты наладил отношения с любимой женщиной, с той, которая тебе дорога.
То есть, ну, то бишь, если в какой-то момент своей работы и зарабатывания денег вы не станете, а, скажем так, развивать параллельно еще отношения с той женщиной, которая вам важна и нужна, то это, ну, то есть я, в принципе, это и думала, да, то есть из вот этой вот живой энергии все превратится в некую сложность. Крайне важен баланс. Подумайте, кто для вас вот эта любимая женщина, королева кубков. Возможно, женщина относится к водным знакам зодиака. Вот. Либо просто нам показали любимая женщина. Но это та женщина, которая уже есть в вашем поле зрения, да. То есть, если бы здесь была новая, то нам бы показали ее новизну. Но нет, именно помочь там, где вам это уже нужно. Вот. В общем, вот такой вот интересный у меня получился расклад. Надеюсь, что я вам была полезна. Буду вам признательна за комментарии, за обратную связь. Буду вам признательна за то, что вы мне будете предлагать темы свои дальше. И такой нюанс к девчонкам. Сегодня листала, ну, я смотрю периодически, какие есть темы, да, в Инстаграме, в Ютубе. И наткнулась вызов мужчины. Я предлагаю не вызов, я предлагаю, чтобы это всем было интересно, такую практику запустить колесо судьбы, да, то есть какое-то событие в вашей жизни, которое вы никак вот не можете развить, да, у кого-то это личная жизнь, у кого-то это рабочая сфера, но чтобы всем было интересно, да, мы проведем некий ритуальчик такой энергетический, это никакая не магия, ничего такого, это просто вот на вашей, на моей энергии мы запустим ваше колесо судьбы, то есть какие-то события в вашей жизни начнут происходить чуть-чуть побыстрее, нежели чем были раньше, ну, то есть, например, ну, хотели вы познакомиться с мужчиной, с каким-то, да, но как-то вот что-то не складывалось, не получалось, да, запустить вот этот механизм, чтобы у вас быстрее начали происходить какие-то свидания. Сразу хочу сказать, что этот ритуал, он пришел мне в голову просто так. Он не имеет ничего общего там ни с какими ни заклинаниями, ничего такого. Просто я сделаю свечечку, просто заряжу ее своей энергией. Вот, и просто ее сожгу, сделаю для вас расклад. Интересно вам было бы такой формат или нет? Напишите, пожалуйста, мне в комментариях. А я люблю вас безмерно. Желаю, чтобы в вашей жизни сбывались вот такие вот, только самые лучшие прогнозы. Ваша Виктория Фокс.